чувствуете себя, получается, вот в 70-х годах, когда была карательная психиатрия? Когда В полной мере, в полной мере, конечно. Это вот в самом рассвете сейчас живем. Поздние СССР времена. Это их работа, им тоже прощение. Они проводили свои тесты профессионально. Но потом результаты не зависят от них, видать. На них тоже надавливает этот демон в виде ФСБ и так далее. Независимо от всяких результатов судебных, план действия только идти на Москву и закончить поход в 2021 году. Бурятские коллеги, которые вас встречали на границе, вот они, по вашим ощущениям, являются вашими, скажем так, коллегами? Или же это все-таки ряженые такие? Это шаманы. Шаманы. По моему мнению, настоящие шаманы. Конечно, настоящие шаманы. А что их побуждает, скажем так, на такую лояльность по сравнению с вами? Вы нацелены на изменения, а они нацелены на то, чтобы все осталось как есть. Ну, они вот сотрудничают с властями, согласны с ними. А я против властей иду. Разве шаман может сотрудничать с властями? Чем от них зависит? Конечно, может. Раз они, настоящие шаманы, пошли сотрудничать с властями. Вот и все, вам пример ихний. Ну, недавно вот вы видео распространили с призывом о том, чтобы ваши коллеги по маршруту вашему собрались вместе. Не коллеги, отряд. Отряд мой приказал сюда прийти. И это так и есть. То есть вы уже опять хотите заново пойти? Не с той точки, где вас задержали? С той точки, конечно, пойдем. Но до той точки мы всем отрядом долетим, приедем. Но отряд я собрал, чтобы защита была и отряда, и народа. Я должен защищаться, воин должен защищаться. А сколько вот из ваших сподвижников откликнулись? Все здесь будут. Так что гостеприимно встречай Якутия. Мой отряд легендарный. На руках носите, любите их. Это не только они, это вся Россия. За ними стоит. Ну, вот ваши... И сейчас Якутия сердце России стало. Якутск. Сердце мира. Поэтому все, встречайте радушно. А вот на днях прошел пикет в вашу поддержку. Там собралось мало людей. Да, человек 50 человек. 50 человек. Хотя были сочувствующие, когда подходили, подписывали за вас защиту, но они как бы не оставались, там уходили. И все воспринимают, что как бы у нас люди в целом не поддерживают вашу идею. Это все равно современное время. Хоть один человек выйдет, его миллионы узнают во всем мире. Это раньше, когда средств информации не было. А маленький митинг, ничего результатов. Да хоть 10 человек выйдет сейчас, как грянет, все же видят. Это не те времена, когда интернета не было. Все равно смотрят, все равно миллионы видят. Так что эффект большой. И вера со мной идет. Да, я не просто иду, я получаю людей не мстить, мстить грех, прощать, нападение грех, только защищаться. Вот, прощать людям, врагам своим. Это все вера, миролюбивая вера. И они меня слушаются, люди. Вы в Библию верите? В Библии, заповеди верю. Там в Библии много чего написано неправильно есть. От людей уже, не от Бога. Искажения, это же много тысяч лет прошло. Сколько там искажений, одному Богу ведомо. Ну, а заповеди, они всегда священны. Но вы же сейчас ведете наступление, получается. Я защищаюсь. Это моя защита. Народ – это моя защита. Мой отряд – моя защита. Гости приходят, это не наступление, это в гости ко мне приходят. Айсен Николаев, читали, что он сказал про вас? Нет, не читал. Он сказал, что мне жалко Александра, у него была личная трагедия, и его окружают сомнительные люди, которые им пользуются. Ну вот, приходи ко мне в гости, будешь несомнительным первым человеком, добропорядочным рядом со мной. Приходи со своей командой, будьте светлыми людьми рядом со мной. Добро пожаловать. Они нормальные люди, хорошие политики. Просто люди, заблудшиеся и боящиеся власти демона. Как только они освободятся от этого страха, они будут полностью служить для народа, для своего народа Саха, республики. Полностью будут заботиться. Просто их страх держит перед демоном. И они вот живут нечестно, не по совести иногда. Но их за это тоже не надо судить. Они люди, тоже люди, боятся демона. Прощения им всем. Вы не боитесь, что вы доставите проблемы там, нашим властям, нашим людям, объявят нас опять экстремистской республикой, например? Есть же опасность такая. Пусть всю Россию тогда экстремистской республикой объявляют, федерацией. Вся Россия за меня. Не только Якутия, вся Россия за меня, простые люди, все за меня. Но люди,
его же поддерживает Путин, за него же все голосовали. А вы, получается, сейчас говорите, что против мнения людей? У него же, он же много процентов набирает всегда. Я буду идти своим мнением, хоть миллиард будут передо мной сторонников Путина. Хоть вся земля за него будет, я буду идти. Мне важнее глаз неба, Бог веления, а не людей и миллиарды. Хоть все галактики людей будут против, но мне главнее веление Бога. На политическом поле совершенно нету новых каких-либо лидеров, политиков, которые бы могли бы возглавить какое-то новое движение, реформы, потому что всех их выкосила существующая власть, скажем так. Конечно, конечно, согласен. Вот теперь они уже вздохнули глоток свободы. Будут появляться новые партии, новые движения. Старые тоже вздохнут свободно. Я ничего против. Конечно, политическая жизнь забурлит сейчас уже забурлит. Уже осмелеют люди, да уже осмелели. Раньше в страхе жили и политики, и простые люди. Сейчас уже глоток свободы почувствовали. Это необратимый процесс. Что могут делать люди на местах, чтобы позволить свершиться вот вашей задумке, если они с вами как бы вашу идею поддерживают? Как быть человеку, чтобы помогать своей вот, личной энергетикой, там, не знаю, вашим делом? Это просто добрые слова, да добрые дела, вот и все. Добрые слова, хотя бы так поддержку выскажите нам в том же интернете. Молодцы, нам этого хватит. Представим, что вот наш ролик смотрит Путин. Что бы вы сказали Владимиру Владимировичу? Уходи, Владимир Владимирович, добровольно. Это будет в отставку, это будет благо для России, для Якутии, для всего мира. И никто вас не тронет, как говорится. Ни один волос с вас не упадет, ни одна капля крови не прольется. Мстить грех, прощение. И тебе, если ты добровольно уйдешь демону. Я все равно считаю вас демоном. Прощение. Я буду лично вас охранять, чтобы безопасность была. И вам, судья, никакой суд вас не должен судить земной, никакой. Я за этим прослежу обязательно. Вас будет судить сам Бог, небесный суд. А как оно происходит, нам неведомо. Живите спокойно, ждите суда небесного. Вот и все.